Шуми. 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 Привет. Ты хочешь лазер, да? Ждет игрушку. Я так не могу, и снимай. Ну давай я поиграю. Ой, так видео получается перевернуто. Я балбес. Что, не снимаешь? Не, я снимаю, но это получится перевернуто. Что-то у меня не берут. У тебя уносится, как я не знаю кто. Как угорело. Ну ты не термиши так, не тиши. Надо включить и просто стоять. Ну ты снимай, я буду его гонять. Шумит. Может выключить свет чуть-чуть? Ой, смотри. Ага. Ну я что, буду тоже так что ли снимать тебе? Что оно не в фокусе, когда приближаю. А прекратить снимать как? Ну, нажать На кнопочку? Нет, вот это. А вот если на это нажать? Я не знаю, что